Холодильник Dell. Заднюю крышку откручиваем. Можно там потише? Вот вся система. Компрессор, радиатор. И пищит вот этот вентилятор. Вот этот. Как его снять? Вот нажимаем вниз и снимаем скобку. Покажу. Вниз и сюда на себя. Хоп, вот видишь. Вниз на себя. Сюда ее скидываем. Сверху резиночка. Убрали. Железячку достали. Достали железячку. Вот он у нас освободился. Мы его поднимаем. Вытаскиваем с пазов. Так, и, по-моему, сейчас вот он провод. Да, сюда, в эту сторону. Манипуляциями хитрыми. Достаем потихонечку. Раз, почти не ломаем. Вот он. Вредитель наш. Вот этот вредитель. Пыльный, грязный. Вот здесь два болта. Вот раз. И вот два. Разбираем мотор. Дальше покажу. Так, ну вот, гаечки, болты раскрутил. И открываем его. Открываем. Здесь у него все в порядке. Вот тут вот вроде бы держится. Там можно капнуть что-нибудь. Туда прям по вот этой вот маслице туда. Машинного любого. Хоть от стегальной машинки, от швейной машинки. А здесь вот, сейчас покажу, вот она нижняя часть моторчика самого. И вот эта вот зеленая хрень внутри, это и есть смазка. Втулочка разбивается и происходит пищалка. То есть теоретически это вот еще хрень есть, резиновая, не знаю, что такое, пластмасска. Может быть, туда жидкость надо налить. Но я понимаю, много нельзя наливать. Вытечет. Короче, вот такая вот штучка. Вот сюда, предположительно, надо насыпать грифель. Карандаш простой надо точить. И вот сюда в дырочку. Вот туда его прям накрошить. Можно, наверное, и маслица еще капнуть. Но много тоже не надо, потому что он будет течь по вот этой вот хрени. Вот тут даже видно износ на этом, на валу. На самом деле ничего страшного не шло. Сейчас сделаю, посмотрим. Ну вот, наточил карандаш на бумажку. И потом в бумажке сюда внутрь в самую высыпал. Думаю, для пущего эффекта еще бы масло бы туда капнуть. Сейчас масло принесу, капну. С маслом. Обычно машинное масло. Думаю, да. Капелюшечку определить. Главное не жалеть. Это плавится. Капелюху капнуть с графитом. Собираем, смотрим. В эту штуку думал капнуть, но там пластиковый этот. Втулка пластиковая. Я думаю, что она не шумит. Ну, как бы вибрации в ней нет, ну, не знаю. Чуть-чуть лифтит маленько. Ну. Тут металл, там металл. Короче, собираем. Вот он этот звереныш, который не дает спать ночами. Сейчас крутится. Она не работает, пап. Не пищит, в принципе. Не знаю, сколько проработает, но раз в полгода приходится делать. Ну, посмотрим, сгорит этим. То, что карандаш туда засыпал. Грифель. Сколько продержится.
работает. Ну и все, на месте ставим.